Пользуясь случаем, хочу сказать большое спасибо институту под заснову после диплома педагогической педагогической педагоги, когда Васильевич он приглашает каждый год. Вот. Ну и программе АРЭКС тоже. Mm -hmm. Спасибо большое Светлане. Mm -hmm. Да, тоже был такой период хороший в моей жизни, когда я работал в программе интернет аксессом тренинг программ тренером. Вот. И было масса впечатлений и очень хорошие Сумской государственный университет большое внимание уделяет информационным технологиям, и как свидетельство это последняя была у нас большая конференция ректоров э Украины и зарубежных, которая на нашей базе проводилась именно по вопросам информатизации и э развития информационных технологий для науки. Э и множество мы различных разработок делаем, демонстрируем, уделяем этому большое внимание, но видим сейчас множество противоречий и занимаемся, например, в данном случае, в, данном, в данное время концепцией развития информатизации, потому что есть серьезные вопросы сейчас о дальнейшем развитии. Противоречие в следующем, что информационные технологии движутся очень быстро, они эффективные, они мощные, вот, э, но для их использования нужны достаточно большие ресурсы, новые компетенции, затраты, э, как это реализовать? Для нас это проблематично, для такого э, во многом технически направленного университета. Это уже не говоря о других учебных заведениях, школах, институтах, училищах. То есть получается информационные технологии эффективные и новые, но доступа к ним, к новым технологиям в учебном процессе нет. В основном было компьютерное обеспечение. Поставили компьютерные классы. На данный момент им пять или больше лет, и появляется следующее противоречие. Ученики, которые ходят с планшетами, смартфонами, у которых дома интернет высокоскоростной, ноутбуки и так далее, они приходят в школу, смотрят на эту технику, и да, им, их это совершенно не радует. Вот, это получается, то есть они видят низкую компетенцию того, что им рассказывают, чего обучают и так далее. Новые материалы, э, которые, скажем, разрабатываются, тоже требуют новой техники, новых подходов быстрого доступа в интернет. Поэтому э, э, одной из таких вот решений проблем может быть перераспределение э, денежных средств перераспределение направлений, куда, как это реализовывать. То есть предложение в следующем. С, возможно сосредоточить внимание на создании таких централизованных узлов информационных, как образовательная сеть областного уровня. И средства перераспределить на создание вот таких вот центров обработки данных, доступа в сеть. Сейчас каждое учебное заведение тратит деньги на доступ в интернет, тратит деньги на замену или покупку какого-то оборудования. Но э, есть возможности, в том числе экономические, как это перераспределить в лучшее если говорить о образовательной сети, то в ней важно это центр обработки данных и доступ через сеть интернет к этому центру обработки данных. Программное обеспечение дорогое, но если оно коллективно используется, если мы распределяем деньги на его оплату, мы можем поставить самое новое и использовать эффективное программное обеспечение. Специалисты, если брать область в основном, опять же, сосредоточенных технических вузах, если сделать этот центр обработки данных при ВУЗе техническом, то там будут и специалисты, которые смогут это обслуживать. В том числе и более мелкие, скажем, финансовые вопросы. Если взять расход электроэнергии на обычный системный блок, и сравнить с э, тонким клиентом. Экономия при замене на тонкий клиент в год составляет 430 гривен. Если мы возьмем расчет на э, количестве порядка 2000 компьютерного парка вот, э, и будем постепенно заменять ежегодно обычные компьютеры на тонкие клиенты мы получим более э, полумиллиона гривен экономии только на электроэнергии тонкие, а тонкие клиенты это компьютер который э, подключается в сеть и собственно говоря его загрузка происходит из сети ну э, обычно это там есть минимальное программное обеспечение да. Минимальное программное обеспечение, ну, лучше, конечно, если там будет с минимальным набором, но в любом случае он потребляет гораздо меньше электроэнергии. И, э, собственно говоря, при таком подходе, когда есть центральные узлы и программное обеспечение на нем современное, и эти тонкие клиенты, мы получаем следующее. Нам не нужно их постоянно обновлять, этот парк. Они не устаревают, нам важно, более важно это выход в сеть. Нам важно, какие ресурсы, каким ресурсом мы получаем. доступ. То же самое э, программное обеспечение. Если мы говорим о обычных компьютерах пятилетней давности, но э, что-то на них делать, что-то на них создавать сейчас это очень неэффективно, это устаревшие методики. Э, если мы получаем доступ к э, центральным узлам и э, нормальным программным обеспечением, во-первых, на нем удобнее и интереснее работать, во-вторых, можно обеспечить эффективный обмен информацией и э, обмениваться лучшими, скажем так, э, примерами, разработками. И э, те же дети, которые находятся в сельской школе, они могут, например, получить доступ к урокам, которые проводят лучшие педагоги в других школах. Хотя, может быть, и наоборот, может быть, в удаленной школе находится один учитель, который очень классно может читать предмет, и его могут увидеть тоже другие школы, то есть предмет компетенции. То, то есть вот таким образом предложение это именно перераспределение ресурсов для создания доступа в учебных заведениях к новым эффективным компьютерным технологиям. Thank <laughs> you